Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня вот хочется рассказать вам о выставке, которая прошла у нас в павильоне былого времени «Ретросклад. Волшебный скрип пера». Это коллекционный материал большого коллекционера Чугунова Сергея Давыдовича. Вот одну витрину и прилавок занимают полностью его письменные принадлежности. Сергей Давыдович любезно разместил у нас свою прекрасную экспозицию. Вот мы сейчас немножечко ее разберем. Здесь у нас перьевые ручки из дерева, из плексиглаза, оргстекла, арголит еще называют его, из кости, из полудрагоценных камней. Даже вот муранское стекло есть. Открытки от дореволюционного и советского периода. Грифельная тетрадь. Вот во времена Сталина грифельные тетради были с черными листами. Дети на них писали мелками, потом так же, как с доски стирали. Тема птиц присутствует. Здесь это вот мы видим чернильницу «Орел». Огромная ручка царского периода. Совершенно новая, вот уже советская ручечка 59-го года. Здесь, значит, перья у нас царского периода. Они были найдены в здании реального училища. Это где сейчас у нас находится бывший ТФ. В этом году, говорят, его начнут реконструировать. В общем, Сергей Давыдович оказался в то время, когда вскрывали полы, чтобы залить бетоном. И вот он собрал какое-то количество перьев. Вот это вот царские. Заметьте, какие шикарные были коробочки для перьев. Это вот все с царского периода. Сомервиль, Бладжи-Пури. Здесь уже перья советского времени. И вот, как мы видим, коробочки для перьев, пенальчики уже более такие экономичные, минималистичные. Вот этот интересный планшет, это планшет 1934 года фирмы из Америки Эстер Брукс. Вот показывает, сколько этапов проходило перо, прежде чем стать готовым изделием. Вот эта вот история, она меня поразила. Это вот, значит, рекламная вырезка из газеты 1896 года. И Сергей Давыдович задался целью найти перья из этой рекламки. И вот, собственно, он их нашел. Ниже у нас представлены канцелярские ножи для резки бумаги и вскрытия конвертов. Чернильница «Воробышек». Канцелярские ножи, кстати, выполнялись также из ценных пород дерева, из полудрагоценных камней и даже серебра. Ну и вот знакомые всем пеналы. Здесь причем по краям у нас царские пеналы. И многим знакомые уже советские. На прилавке у нас продолжение экспозиции Сергея Давыдовича. Прилавок полностью забит чернильницами. Сверху представлены дорожные чернильницы, которые были для путешественников. Они с крышечками. Видите, вот насколько художественно выполнена эта Европа, 19 век. Там сидит чуть поодаль русский мишка. Вот эта стеклянная чернильница была найдена в январе этого года и уже вот украшает здесь нашу полочку. Чернильницы все уникальные. Чернильница гриф на заднем плане. Вторая полочка посвящена полностью непроливашкам. Здесь 40 видов, как видим, из карболита, металлические, латунные, фарфоровые, стеклянные. Самая популярная чернильница это вот эта вот карболитовая. В конце дня здесь вот именно больше всего отпечатков пальчиков. Люди показывают, что у них была именно эта чернильница.
Ну а ниже мы видим карандашницы и кабинетные чернильницы уже для людей более солидного статуса. Заметьте, 19 век, вот как сверкает хрусталь. Вот такая вот шикарная экспозиция. Большое спасибо Сергею Давыдовичу за такую шикарную выставку, за то, что он украсил нас. Наш музей, наш павильон былого времени ретро-склад. Думаю, что мы еще не раз, точнее, повторим эту выставку. По словам Сергея Давыдовича, это даже не половина того, что у него есть. Со своей стороны мы отметили Сергея Давыдовича благодарственным письмом. Вручили ему небольшие презенты. Очень надеемся, что он еще нас порадует своими экспозициями. Большое спасибо за внимание. Надеюсь, что-то новое вы для себя сегодня увидели. До свидания.